Село Деброво, расположенное в Синельниковском районе Днепропетровской области, по праву является одним из самых красивых мест Украины. Утопающие в зелени маленькие домики, гладь широкого Днепра – это все просто создает прекрасные условия для семейной жизни и счастливой старости. Казалось бы, более идеального места просто не сыскать. Если бы не одно «но». Естественную красоту природы и здоровье местных жителей уже несколько лет подряд уничтожает гранитный карьер. Тысячи грузовых автомобилей полностью разбили дороги. Люди задыхаются от постоянной пыли и выбросов от взрывов и переработки гранита. Несколько месяцев в карьере взрывов не было, но 23 мая местным жителям сообщили о начале работ. Возмущенные люди в шоке. Своего разрешения на взрывы они не давали. На сегодняшний день э, місцевий органы самоврядування погоджения на борово роботи работы не давав, Поэтому э, и депутаты, и местные жители считают, что это идет нарушение, э, во-первых, э, законодательства в том, что у них в лицензии прописано, что обязательно погодження с местным органом самоврядування. Съемочная группа ТРК «Регион» приехала в село Деброво, чтобы увидеть работу «Карьера». Но журналистам мешали неизвестные люди, которые представились просто гражданами Украины. Кто я? Да. Меня зовут Андрей Николаевич. Да, Андрей Кто Андрей я? Дальше. Гражданин Украины. Я а это птичек ловлю. чего? Я, я здесь вы, просто вы, хожу. Вы явно я просто это хожу по дороге. Текаете, кепки, Мне нравится, смотрите, вот здесь ходить. Я хочу... Ну, хожу. Я отойду ну отойдем дальше? Ну, так а что, отойдем Вы же говорите, вы просто ходите. Я, я просто хожу. Я позови просто меня, хожу. Пустят, Однако полиция на обращение журналистов с просьбой о помощи не откликнулась. Не ну мы обращение, как мы официальные представители телевидения. Вон закрывают камеру, не дают нам снимать. А то бишь что, что мы не можем работать, вы работаете? Полиция не хочет ничего делать. Машина с правоохранителями вообще на некоторое время покинула место событий. Когда прозвучала первая перед взрывом сирена, жители села Деброва уже собрались возле карьера. Им далеко ходить и не надо. От места взрыва до жилых домов расстояние примерно метров 300. Живу я вот как раз напротив карьера. Нам карьер создает большие трудности в жизни. Мы пенсионеры, мы живем у нас двое пенсионеров. У нас скромный огород, и то мы не можем собрать ничего с огорода. Все засыпано гранитной пылью, все дом полностью рушится, потому что взрывы проходят на буквально на 200-300 метров от, от дома. У людей почти ничего не растет на огородах пыль уничтожает их небольшой урожай почти мгновенно. Небольшие огородики местных жителей полностью засыпаны пылью. Вот в такой сухой земле здесь пытается вырастить хоть какой-то урожай, который полностью уничтожается гранитной пылью с карьера. Дома трескаются из-за тяжеловозов и подарков после взрывов. Огромные камни просто сыпятся с неба на жилые дома гибровчан. Последний и предпоследний взрыв вот, смотрите, фундамент полопался. Там видели, там у меня стена садится. Не то, что, допустим, я, она полностью садится. В прошлом году заделаю, в этом году вот. Я невозможно. Пыль вся сюда, камни летят на крышу. Тут две, и с той стороны одна пробоина, три пробоины. Что тут уже говорить и о здоровье людей, которая из-за работы карьера ухудшается каждый день. Ворі вже скільки хвороб, як порахувати їх. І тонзеліти, і бронхіти, що вже не знаю, що в тебе не болить. І ходимо вже, бачите, ми вже пристаркуваті люди по 80, по, по 70 років. Лікарів, лікарів у нас немає, звернутися нікуди от, за допомогою. От я взяла тут абрикоси, тоді як комісія приїжджала, вони е, сірі, облипли. Асфальтом, я принесла їм, я живу туди трошки вище. Принесла їм, даю дівчатам із санстанції. Вони беруть ці абрикоси, витирають об себе і їдять. Я в страсі. Зрозумійте мене, як це так, ви санстанція, і ви отаке творите. Це для того, щоб показати, що вони не бояться, що тут все корисно, що тут все таке, як слід. Ну, Кар'єр неплохая штука. Ну, ділить слишком багато вреда. Пыль на которая летит с карьера, все попадает во двор, попадает в дом. На огородина выходить невозможно. Наши земли просто не уничтожают. Я не знаю, как назвать людей, которые убивают других людей. Наверное, убийцы. Мне так кажется. Они не стреляют, нет, они просто взрывают потихоньку. Дошло до того, что начали рвать уже 300 метров, если не меньше, от дома. Я только не могу понять, кто дал разрешение им взрывать на 300 метров от дома. К бабушкам и дедушкам просто не могут приехать внуки. Пожилые люди волнуются за их здоровье, потому что в Деброве опасно даже просто дышать. И они будут дышать эту гадость. И что, и что, мы дождемся? Было прекрасное село, сделали эту гадость. Вон, посмотрите, что они насыпали отвалы. Это вся пыль, она вся здесь. Это при, при маленьком ветре еще ничего. Чуть поднимается сильнее ветер, все, все покрывает нас. Ну, не заставляют нас, наверное, заставят, ну, до крайности доведут. Я уже тут дорогу перекрывал камни. Я и ночью перекрывал дороги, милиция приезжала, меня до двух часов ночи тут рассказывали мне, что я не прав. Но они, правда, и уехали. Я остался дома. Сказал, еще раз доведут, перекрой дорогу вообще. И вообще никого не пущу. хоть давай, ну а что делать? Ну, другого выхода я не вижу. Куда только не обращались люди, но никто за много лет не обратил внимания на их проблему. Сейчас они просто в отчаянии, но куда еще можно обратиться, они просто не знают. Мы пропадаем, понимаете? Я не знаю, как еще рассказать. Мы живем рядом с Непром, мы не видим свежего воздуха. Если карьер работает, мы задыхаемся. Взрыв идет, мы падаем от взрыва. Да в конце концов кто-нибудь на нас посмотрит, кто-нибудь на нас обратит внимание, или мы здесь закопают нас и все. Я сегодня звонила на горячую линию и сказала, если нам сегодня вот это вот взорвут, мы пойдем туда и пусть взрывают вместе с нами, и мы вот там вот. Нам уже терять нечего, нам по 70 лет, и правильно, Галя и и по подохнем здесь, пусть и дохнем. Но, несмотря на протест дебровчан, взрыв в карьере все-таки состоялся. У -у -у. Съемочная группа на себе ощутила достаточно существенные толчки под ногами и увидела столбы пыли, которые накрывают село. Хотя местные сказали, что этот взрыв слабый, порой они бывают намного сильнее. В село уже не впервые приехал депутат Днепропетровского областного совета Владимир Харишко, к которому местные обратились за помощью. Он единственный, кто сейчас отстаивает права жителей. Пораженный взрывом и состоянием людей, Владимир харишко пообещал, что не оставит их на произвол судьбы. Завтра с депутатом, тогда иду, э, утра в Рай Раду мы будем порушивать это питание, поднимать нашу фракцию в Рай Раде и ставы э, порушивать питание про створение и в Рай комиссии. Якщо їм не вистачає, що ми тут власними силами намагалися дослідити це питання, значить давайте в район піднімати це питання. Я запросую, запрошую всі можливі засоби масової інформації в районну раду, в райадміністрацію, щоб вони сесію та і на сесію, і взагалі на озвучення так, цього фрацію. питання. Ми це підготуємо депутатський запит. Нашей фракции. Кстати, даже такой слабый, по мнению местных жителей, взрыв принес подарок. В огород жителя села залетел огромный камень. Надо вот это такое неподобство падает людям на головы. Вот это если бы именно дома такое падало, может, и тогда бы они, наверное, поняли, как здесь людям живется. А буквально за день до взрыва на месте падения камня находились люди – Перед этим днем дочка там садила помидоры. И как раз в то место упал камушек небольшой. Почти 2800. Во-первых, никто не думал, что он может туда упасть. Но представьте, если бы там сидела дитина, и этот камушек в нее попал. Ее просто разорвало пополам бы. С этим камнем Владимир Харишко посетил администрацию карьера. Возможно, руководители просто не знают, какие подарки они отправляют вместе с пылью в дома Гибровчан. Но, как оказалось, никого из руководителей на месте не было. Кстати, кроме начальства, во время взрыва не было и представителя Госгорпромнадзора, который должен контролировать ход взрывных работ. То есть они выехали до того, как произошел выбух на карьере. Я правильно Нет. разумею? Они присутствовали на при на карьере, после чего уехали, покинули территорию. Тобто ви не проводите обстеження ділянок э, суміжних з селом після вибуху на предмет можливого пошкодження майна чи якихось э, випадків, які э, сталися з людьми. Таке обстеження ви не проводите. Я відповідати на ці вопроси. Володимир Харишко отметил, що обязательно буде продовжувати роботу по рішенню цього вопроса. У дібровчан сейчас надежда только тільки на нього. Люди нуждаются в немедленной помощи, потому что каждый день их просто уничтожают. Поэтому уже через несколько дней в помещении Дебровского сельского совета состоялось общее собрание, в котором приняли участие председатель Дебровского сельского совета Сергей Микунов, первый заместитель главы райгосадминистрации Сергей Турченюк, глава Синельниковского районного совета Юрий Мартыненко и депутат Днепропетровского областного совета Владимир Харишко который сам прочувствовал все прелести взрыва. Я своими очима, бачив, я перелидая камень людям в огород, я власно ручбы купал той камере. на камеру. Камень ушел в землю здесь приблизительно 50 сантиметров. Юрий Мартыненко отмечает, что есть три главных вопроса, которые стоит в первую очередь решить с руководством карьера. А у нас три питання. Перше, виїзд за село. Перше. Друге, аспірацію поставити. Без пилюки виробництво ще може існувати. З пилюкою, вибачайте ми. <кій> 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 Третє, вибухові роботи, графік вибухових робіт, узгоджувати з місцевої громади. Ось три позиції, за які я абсолютно в сільському голові разом з вами стою на цьому. Сідати треба з керівництвом і домовлятися. Або они добавляют свои инвестиции, работают дальше, або не работают и не взрываются. Собрание получилось накаленным, потому что местные жители уже действительно считают, что их проблема нерешаемая и просто никому не нужна. Выселите нас отсюда, выселите, куда-нибудь отселите, чтобы мы могли дожить, чтобы нас отсюда не несли на кладбище, чтобы нам этот камень, этот пыль нас не угробила. Но, несмотря ни на что, к обоюдному решению срочно установить шлагбаум и ограничить въезд тяжелым машинам и местные жители, и органы власти пришли. Помимо этого, дебровчане написали коллективное обращение главе Синельниковского районного совета Юрию Мартыненко, народному депутату Украины Виктору Кривенко и депутатам Днепропетровского областного совета с просьбой проверить соблюдение карьером всех норм работы согласно действующему законодательству. Нарешті проблеми громади Діброва була почута. Приїхали представники районної адміністрації, голова райради і проблеми, проблеми не два дні, проблеми вже сім років. Але тільки сьому, сьогодні чомусь на неї звернули увагу, коли до цього процесу було залучено безліч людей, обласних депутатів, навіть э, депутатів Верховної Ради. Володимир Харішка також отметил, що бізнес це з одної сторони хорошо. но он ніколи не должен строиться на нещасті простих людей. Бізнес має існувати. Він має сплачувати податки і э, тим самим вносити свою. Частку в розбудову громади громады та державы. Але бизнес не повинен будуватися на нещасті обычных людей. Что касается шлагбаума, это обещание действительно сдержали. Его установка была утверждена правоохранительными органами при соблюдении всех необходимых условий, наличии специальных знаков и прочих стандартов. Установка данного шлагбаума ограничивает только движение транспорта, который больше 3,2 метра. Пожарная часть сообщила, что высота пожарной машины 3,10 метра. Хлебовоз, скорая помощь и все спецмашины, которые по параметрам проходят, они здесь проезжают спокойно в село. Мы ограничили только движение по, жалко знак, по нагрузке на ось и по высоте. То есть э, шлагбаум стоит законно. Но сразу же после установки шлагбаума у карьера на дороге районного значения появилась огромная насыпь. Сразу после установки шлагбаума появилась эта насыпь, из-за которой теперь вовремя не может к людям приехать ни скорая, ни пожарная, и которая полностью перекрывает доступ народа к маршрутным такси. Скорая помощь, которая ездит э, с Любимовки, она тоже ездит по этой дороге. Ну, соответственно, такой круг набрасывать, это, ну, чревато, так сказать, и опозданием к больным. А 70% населения дебров это люди пенсионного возраста, услугами скорой помощи вызывают практически каждый день. Вот. Плюс пожарная часть, которая находится в Приднепровске, все это дорога перекрыта. На каком основании, я как представитель сельского совета, я не знаю. С нами этот вопрос э, не согласовывался. И, в общем-то, ну, дорога районного значения э, самоуправно пересыпана этим щебнем. Помимо этого, с недавних пор сторожа карьера начали выпускать на ночь собак для охраны территории. Как говорят местные жители, ходить вечером по этой дороге теперь стало просто опасно. У нас уже был случай, женщина через эту балку убегала от собак, потому что сторожа выпускает собак с этого, ну, зоны завода карьера. Вот. Поступили жалобы. Мы сейчас обрабатываем, будем, соответственно, реагировать, писать на район, рай, рай-администрацию по поводу этой насыпи, по поводу собак и так далее. То есть вот такая информация. Получается, что решив одну проблему и установив шлагбаум, местным жителям подарили новые хлопоты. На момент выхода передачи вопросы с насыпью и работой карьера еще решаются, теперь уже высшими органами. Получив ответы на все запросы, будет известно, смогут ли уживаться вместе дебровчане и карьер, и станет ли вновь село Деброво тем местом, где хочется жить. Мы будем держать вас в курсе событий.